Сейчас я расскажу про несколько стадий селлеров. Эйфория, отрицание или пора уже звонить в ЦМТ. Эйфория. Первые продажи, первые деньги, ты ощущаешь себя Безусом. Заказываешь новую партию товара и рассказываешь всем про свой пассивный доход. Отрицание. Коробки уже повсюду. На кухне, в спальне и даже в холодильнике. Ты не понимаешь, где товар, где пересорт, где деньги. Просветление. Ты звонишь в ЦМТ. Хочешь перейти на третью стадию? Пиши.